Каштан откопала. А кто там тоже рыжая еще одна бежит, а? Ты морковку... Слушай, это из леса, которая пришла. Да ты ж уже вроде морковку... Или это другая такая же? Морковку вроде ела. Я тебе доставала морковку. Давай еще достанем. Давай, может, ты поешь. На, тут овощи тоже надо. На, ешь. Ешь, вот. А потом на орехи перейдем. Вот они, мои хорошие. Вот, одна тут с морковочкой, а вторая, вот, видел, красота какая, а вторая там с морковочкой.